работники милиции в настоящее время во избежание каких-либо хищений имущества, которое достается из-под завалов, создали оперативный штаб на непосредственной близости возле пострадавшего здания. Создана группа следователей. Вещи, которые выносят сотрудники МЧС, передаются в этот оперативный штаб. Следователи их осматривают, описывают их характерные признаки, частные признаки. Каждые вещи, которые приносятся отдельно, упаковываются в различные пакеты, которые прошиваются, опечатываются и в последующем будут переданы на временное хранение специально оборудованные камеры для хранения ценных вещей. Так как уголовное производство по данному факту находится в производстве следственного управления, то, соответственно, люди, которые будет заявлять о пропаже их э, личных вещей или же э, с целью уточнения судьбы данных вещей могут обратиться с заявлением по э, вопросу местонахождения вещей, достали их, не достали, э, в случае если достали, то есть составить перечень приблизительного имущества, которое находилось у них в квартире, если будет э, установлена фактическая принадлежность этих вещей непосредственно заявителю, который обратится, то данные вещи будут возвращаться под сохранную расписку. С целью избежания возврата вещей не их хозяевам, по заявлениям в кратчайшие сроки будет проводиться проверка для установления их принадлежности и в последующем будет приниматься уже решение по дальнейшей их судьбе достают и документы, и денежные средства, и оргтехнику. Все это пересчитывается, упаковывается, описываются частные признаки для того, чтобы не было никаких вопросов по поводу недостачи или чего-либо. Как избежать, а вновь, с целью избежания воровства мародерства здесь находятся круглосуточно работники милиции, которые обеспечивают охрану. В случае, если допускают людей, сотрудники МЧС, в квартиры, где они проживают, то, соответственно, люди приходят с ключами, открывают свои квартиры и в присутствии работников милиции забирают самые необходимые вещи просьба гражданам не забирать громоздкие вещи, потому что это блокирует работу по разбору обвалов. Дать еще некоторое время, чтобы службы Довели свою работу до конца и в последующем будет предоставлена возможность уже забрать все остальное имущество, которое их им принадлежит. Люди приезжают с паспортами, в которых показывают прописку, что они прописаны в этой квартире. Только после проверки документов их допускают к месту их проживания. Громоздкие вещи люди смогут забрать после того, как спасатели укрепят постройку, чтобы не было никакой угрозы их жизни и в последующем уже можно будет принимать меры к их эвакуации.